Ебаться в телевизор, блядь. Ебаться в телевизор. Почему я смотрю на пол? Куда ты еще смотреть? О, вот и ёбнутый Джейк. Быстрая перезарядка и заняться, блядь. Да, конечно. Масло и карбуратор. Логично. О, здрасте. Оп! Опачки. Зачем я видел? Может, бегаем. Они его сырое, не прям пришли, постоянно. Ёб твою мать! Ёптель. Мы в Дубае. Ой. Себя убила. Странно, вроде за ней бежала, блядь, с ней. Блядь, хуёв бежала. Странно, если Джейк и не будет сурвайвить, прям что, чё, блядь, не их так быстро скопытился. Да ладно! Чё да ладно? Да я просто видел, как ты на пиле бежал, блядь, на каком расстоянии. У него чё, не было возможности, блядь, уклониться? Да он там был... дерево ему мешали. Да, блядь, смотреть по сторонам надо иногда. Пиздец. Ох ты, заводит что-то, блядь. Заебись. Блядь, это что за игроки такие с престижем? Ёбана в рот. Нет. Я в ахуе. Да, здесь не прибежать. О, чё это? Она спрыгнула, блядь. Нифига. Бля, надо было анбрейкабл брать, а что сделать-то надо? Это, конечно, хороший вопрос. Почему? С другой стороны, залутиться тоже бы неплохо.
А чё ты, какие перки у тебя стоят? Все по стандарту, блядь. Ландер и Рунстинг только. Я думал, что тут будет серьезно. Заддонов, блядь.
А я думал, что тут будет интересно. Типа сильные люди. Я на это надеялся, знаешь, блядь. Оказывается, у нас зубаря. Вот погоди, сейчас нас имитирует одну ситуацию. Вот беги за мной. Типа, бля, хоп. Нет. Слишком рано, надо что-то чуть дальше, блядь. Да, да, да. Потом сделал 180, что уже кидать полет. Да, вот. Но это иногда может тебя убить. Я знаю, что это может. Причем у меня чаще так получается, что ты, блядь, в палетке, а пулдаун нету нахуй кнопки. И пусть, а что делать, блядь? Тебе, это... наверное. Да. Вот как вот, блядь. Вот, вот, даже угол не тот был, чтобы вообще попасть. Непонятно, блядь. Бля. В следующем месяце, блин, куплю новые гард-диски SSD. Я начну, блин, самое. Тоже рекорд видео. Я сделаю монтаж все эти дурацкими чейнсо. А при чём хард-диски, блядь? Потому что у меня хард-диск говно. Я не могу с ним вообще... Сам... Чего? Как так? Он слишком медленный! Я не могу...